Всем привет, с вами снова я, Алинка, и сегодня сделал видео с моим котиком. Да, моим котиком. Даже можете не писать, как Брайана. Сними видео своему коту. Ну, я Брайана хотя бы не смотрю, он отстой. Так вот, сейчас вам покажу моего котика. Ну вот. О, в камеру, видите, выйдет? Ну как в камеру, да? Я вам забыла сказать, и материться не буду. Вот. Вот смотрите, как он вылизывает. Я тебе сейчас по жопе дам. Я сейчас тебе по жопе дам, ясно? Или ты не прекрати. Ну хотя все коты вылизываются. Я умная. Даже просто скорее бы его сожрала. А то он меня просто достал все время. Я покакал лоток, Ой, ну вот. Это я не понимаю, как он так говорит, ну что ж, хоть это не удивительно, он очень резко. Знаете, что значит стал делать? Он все время залезает и у меня все это крадет всю мою еду. Да. Не понимаю, зачем это так? Вот, видишь, видишь? Вот мы идем по лесу. Вот как я тебе сейчас... Скорее бы его съесть. Ха-ха-ха. Да. Ну вот, сейчас я вам покажу реально шок с моим котиком. Да. Ну, смотрите. Вот посмотрите. Так. Ой, як. Так, сейчас положу камеру. Сейчас будет чуть черно, хорошо? Стоять. Вот, все. Посмотрите на его пузо. Вот на пузо его посмотрите. А, навали, молодец. Блогером станешь. Угу. Да, он станет реально блогером. Кошачьим. Кошачий блогер, новые блогеры. И сейчас я вам докажу, как он, как бы сказать помягче, как он, уже забыла, из головы вылетел. Что ж, видео, конечно, будут короткие, ну не совсем уж короткие, как сейчас. Привет всем. Конец, да. Так, сейчас я вам докажу всякий. Ну ладно, всем пока, ставьте лайки. Это была первая часть с моим котом. И простите, не могу. И вторая часть выйдет завтра. Всем пока.